жара невыносимая, в крови кипело молоко, а ты сказал, что я красивая. И я поверила легко. Мне захотелось приосаниться и ярче подвести глаза. Я поняла, что я красавица. Когда об этом ты сказал, я больше не смогла сутулиться и кушать не смогла. 3 дня, и мы пошли по летней улице, и все глядели на меня. А зной клевал прохожих в темечко и кукарекал петушком. Такая страшненькая девочка с таким красивым...